Вот такая цена вопроса сегодня заправки. Почти на 119 евро. Еще бы еврик и все. Было бы 120. 54 литра влезло. Вот так и живем. Вот этот бак у меня в Мазде. Конечно, он побольше. Вернее, такой же, как в этом. В бусе у меня, но тем не менее. Его хватает. Это же Мазда все-таки, а не грузовой бус. Вот как-то так. Так что пасхальная такая у нас сегодня заправка с такими пасхальными ценами. Вот, с вами Автобатюшка, как всегда, Лайфстайл онлайн на сайте Украинской православной парафии в Тонгерине, Лимбург, Бельгия. Адрес узнается в шапке профиля. С праздником Пасхи Христовой вас, жизнеутверждающим, вечно живым приветствием вас всех витаю. Христос воскрес, воистину воскрес. Христос у воскрес, а и справді воскрес. От, Христос Анесті, Аліфос Анесті. Много і благі літа. Побачимось наступну неділю. Будемо служити за опокійну службу, як на Радоницю. Здалегідь. Тому що тільки по неділям ми зустрічаємося в церкві. Многі благі літа.